Всем привет! Сегодня я расскажу вам, как работать с инструментами черные и белые стрелки в программе Wizard. Это два основных общих инструмента для работы с разными элементами в программе. Все остальные инструменты позволяют работать только со своими типами объектов. А эти два инструмента позволяют взаимодействовать со всеми объектами в программе. Инструменты находятся наверху панели инструментов. Первый инструмент – инструмент выделения, второй инструмент – инструмент редактирования. Давайте разберемся, в чем принципиальная разница в работе этих инструментов. Черная стрелка или инструмент выделения предназначен в первую очередь для выделения, перемещения, копирования объекта. Второй инструмент, белая стрелка, предназначен для редактирования объекта. Давайте разберемся, как это работает. Кликаем два раза на короб черной стрелкой, он выделяется. Либо можно кликнуть на контур короба, он выделится либо можно выделить сектором. Для этого вам надо в свободной точке зажать левую клавишу мыши, протянуть сектор выделения и отпустить. Если вы нажмете Ctrl-C, Ctrl-V, то вы сможете скопировать короб. Сейчас мы его удалим. Белая стрелка, инструмент редактирования, позволяет отредактировать наш с вами короб. Для этого вам надо выделить либо точку, либо сегмент. Потянуть его и отредактировать короб. Давайте посмотрим, как эти инструменты работают с элементами раскладки. Для этого разложим наш короб модулями. Если мы выделим черной стрелкой линию, мы сможем ее перемещать. Если мы выделим несколько линий с зажатым Ctrl, мы сможем перемещать несколько линий. Если мы выделим крайнюю точку у линии, мы сможем редактировать линию. Белой стрелкой мы также можем редактировать линии, но тут мы можем, например, выделить две точки зажатым Ctrl и перемещать за них. Но самое главное, что белая стрелка позволяет отредактировать местоположение элемента в линии. Таким образом, вы можете закрепить ваш элемент, например, в углу. И тогда, когда вы будете дальше редактировать линию, он у вас уже не будет никуда перемещаться. Если мы с вами нажмем правую клавишу мышки на линии неважно, белая или черная настрелка, то у нас появится выпадающий список того, что мы можем делать с линией. Так мы можем добавить дугу, у нас появится вот такой вот бегунок. Вот. Либо мы можем удалить эту дугу. Также мы можем удалить точку, хотя точку мы можем удалять еще и нажатием клавиши Del, но для этого у нас должна быть выбрана белая стрелка. Обратите также внимание, что при наведении на различные элементы они подсвечиваются. Так, если мы наводим на линию, у нас подсвечивается линия. Если мы на этой линии находим точку, у нас подсвечивается точка. Также при наведении у нас меняются курсоры. У черной стрелки при наведении на точку курсор становится белым и появляется квадратик. Это означает, что вы навелись на точку. У белой стрелки происходит точно так же. Если вы наводитесь на точку, у вас появляется квадратик. Это удобно для того, чтобы быстро ориентироваться, правильно вы навелись на тот или иной элемент, который вы хотели, или неправильно. Вот, в общем-то, в целом я вам рассказал о том, как работают эти элементы. Дальше вы потренируетесь, найдете какие-то свои способы работы. А сейчас всем спасибо. До новых встреч в новых видео.